Всем доброго времени суток, ребята! Рада вас приветствовать на моем канале «Разговоры по душам». Давайте посмотрим ваше ближайшее будущее. Что стучит, гремит, дверь откроет и сердце успокоит. Вот как-то сегодня у меня такие расклады захотелось. Опять же, давайте сделаем преддиагностику. Найдем императрицу. Давайте ищем нашу императрицу. Посмотрим, что, в каких вы сейчас находитесь энергиях. Что у вас в жизни творится. Что происходит. Видите, наша красавица. Вот она, наша императрица. Ну, милые мои, рядом с вами сейчас мужчина. Король пентаклей. Вы довольны. Вы довольны, вы расслаблены, все у вас хорошо, все у вас прекрасно. Смотрите, сколько тут. У вас, в принципе, сейчас хватает на все. У вас мужчина, возможно, мужчина обеспеченный, обеспечивает вас. Ну, вы находитесь вот в расслабленном состоянии. Ну, вы, правда, вы сейчас какой-то фрустрации, вы ничего не хотите, вы расслабились и как бы вот застой, скажем так, у вас особо никуда не движетесь, особо ничего пока что не делаете, как-то так. Вот это вот нам сегодня такая императрица пришла на расклад. Так, давайте посмотрим. Мы оставим вашу сигнификацию. Мы возьмем тоже несколько колод. Посмотрим, что у вас тут. Ой, ладно, это переворачиваю сразу. Давайте посмотрим, что стучит. Это вот гремит, дверь откроет и так, сердце успокоит, не вмещается у меня, да, давайте стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит, вот так положим. Нет, я извиняюсь, наоборот. Ну, все, что не делается, значит, так оно и должно быть. Хотя стучит, гремит, дверь откроется. Вот гремит, то, что вот уже на пороге. Стучит, стучится в вашу дверь. Дверь откроет, что уже открывает вашу дверь. И сердце успокоит. Пусть будет так. Все. Давайте посмотрим. Вверх ногами. Что гремит, скоро будет, стучит уже в вашу дверь, что у вас вот дверь открывает и что сердце ваше успокоит. Положим ушадзен.
что в вашу жизнь гремит, стучит, дверь откроет, и чем сердце ваше успокоится. Что гремит в скором времени, что у вас будет происходить. Ну, смотрите, вы будете заняты прям работой, погружены в работу, в какое-то дело. Вы прям вот вы творец, вы профессионал в своем деле. У вас будут все ключи, и у вас будет все ладиться. Это вот гремит, это вот на пороге, возможно, какой-то проект у вас. Что-то вы творец, вы что-то будете творить. То ли касаемо своей жизни, вы будете прилагать какие-то усилия в отношениях. Также это касается, у вас есть все инструменты, все ключи, вы будете работать над своими отношениями, вы будете творить сами свою жизнь. Также и касаемо работы. В работе вы прям, у вас будет все ладиться, у вас будет, вы будете знать подходы ко всему, у вас от всего будут ключи, у вас все будет получаться, вы прям, ну, гремит, гремит вам успех, ребят. Стучит, что вот уже вот приблизилось, стучит в вашу дверь, но еще это не открыто, но вот-вот будет. Смотрите, какая красота. Вот даже вот скажите, что тут можно сказать? Цветение, мир и звезда. Во-первых, сбудутся ваши мечты. В вашу дверь стучит сама Вселенная. Предлагает вам все блага. Мир дает вам все блага. Смотрите, какая вы тут довольны, какая красивая. Вы сидите как цветок, вам все нравится, вы счастливы, довольны. Ваши мечты сбудется. Это вот уже стучит к вам вот на пороге, вам только нужно открыть дверь. Это вот уже ближайшее будущее, скоро вот стучит, скоро будет. Процветание в работе, процветание вообще во всем, во всех сферах вашей жизни. У вас будет какая-то удача. Ваши мечты, скорее всего, сбудутся. Это стучит. Дверь открывает. Ну, открывают вам, ребята, новые возможности, новые горизонты. Вы уже переросли. Вы наконец-то вы уже устали при диагностика, вы все-таки двинетесь с насиженного, так сказать, места, где вот вы сидели, вы на ровном месте не шевелились. А вам предлагают какие-то новые возможности, новые горизонты. Возможно, куда-то вы поедете. Это вот какая-то поездка, что-то новое, что-то в работе новое касаемое, это будут возможности какие-то новые. Вы уже все, ну, старое, то, что у вас было, вы переросли. Вы пойдете в новое. И кто-то поменяет работу, кто-то просто отправится в путешествие, дома надоест, просто отправится в путешествие. Но тут абсолютно новые возможности какие-то даются. Потому что тут уже вы выросли. У кого-то продвижение по службе будет, повышение. Вообще замечательно, прекрасно. Чем же сердце успокоит? Я надеюсь, тут прекрасно. Ну, сердце успокоит. Ну вот, посмотрите. Вы будете счастливы в простых даже вещах. Таким, каким вы есть. Вы будете испытывать блаженство, расслабленность. Вы маг, профессионал. Вы будете получать удовольствие от вот этого процесса. Ребят, ну вообще замечательный, шикарный расклад. Я не знаю, все инструменты в ваших руках. Вы все можете, вы все умеете. Вы от этого будете получать безумное удовольствие. От того, что вам откроется, ребят, это просто шикарно. Я не знаю, даже совет не буду вам брать, потому что тут, ну вот, из 3 разных колод брала карты. Причем преддиагностику делала, а также тут все вам ребята говорят. Вот вы посмотрите. Вы мастер своего дела будете. Вы будете получать удовольствие, будете расслаблены, потому что у вас вы можете все.
Для кого-то, у кого-то маг, кто-то, может быть, занимается эзотерикой, чем-то тоже вы будете довольны всем, что происходит вокруг вас. У вас откроются новые горизонты, новые возможности у вас появляются, ребят. И вы счастливы, довольны будете и внешне, и внутренне. И у вас ключи от всех дверей. Вот смотрите даже поверху, да, так. У вас ключи к реализации ваших мечт полностью все, и вы обязательно этого достигнете, потому что маг, он знает все, что нужно сделать, и он может сделать, и он это делает, и достигает цели. Вообще шикарный расклад, ребят. Я за вас очень счастлива и рада. Вот для кого этот расклад, я просто рада, ребят. А всем хорошего настроения. Желаю, чтобы все так, как есть, чтобы так все и сбылось. Да будет так. Всем ставьте лайки, кому понравилось. До новых встреч. Обязательно пишите, у кого вот сбудется. Я буду очень счастлива и рада за вас. Пишите в комментариях, что как проигралось, отыгралось, ребят. А всем пока-пока.